привет! Сегодня я вам покажу секретную концовку в главе Юджи. Да, ее я уже показывал на своем канале, но я тогда не знал то, что можно сбежать через этот лифт. Но я узнал то, что можно сбежать с помощью этой концовки через лифт из первой главы. И сейчас я буду это делать. Так, получается, заходим. В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. Все, просто так нажимаем и все. Так, получается... Все, выходим. Получается... Сейчас мне нужно... все, что-то Сделаю вид, что ничего не произошло. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ее здесь нельзя открывать. Вот я прям нажимаю сейчас. Нельзя открывать, пока он не уйдет. Вот. Разработчики все-таки защитили игроков. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Так, вот здесь вообще никак не идет. Угу. Выходим. Но вроде бы еще тоже можно поставить. Света. Все, идем обратно. Ставим стул. Кстати, что здесь? Ничего. Хорошо. Хорошо. Так, вот секретная концовка связана с вот этим мотором лифта. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как у нас.
здесь у нас отвертки находятся. Вот здесь написано «Олень из будущего». Сейчас я покажу, как можно Штучки, найти заморочки. это И, место. допустим, вот так можно было бы сделать, что чем большему количеству людей ты помог забежать, тем больше... Сейчас я покажу место, где можно найти подсказку для того, чтобы... Вот здесь на этой стене есть кирпич. Он отличается цветом. И вот здесь вот такая записка. Так, ключа нету здесь. Здесь вроде ничего нету. Тут ничего. Наверное, наверх. Точно. Открываем. Научный ключ. Значит, гаечный ключ у нас для решетки. Будем сейчас решетки. Значит, заходим сюда, это я открыл. Хорошо, в печке обычно никогда ничего нет. Значит, так нельзя сделать. Ладно, мы сейчас посмотрим пароль. Здесь наверх. Ноль 31. Открыть. Так, здесь маска. Здесь выключаем свет. Здесь, скорее всего, рукоятка от топора. А нет. Кусач. Хорошо. Сейчас сделаем. Берем швабру. Ну, то есть. Здесь рукоятка от топора. Мог еще, конечно, топор сразу сделать. Ну ладно. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
идее. Иногда боюсь, что могу не успеть, поэтому свет не включаю, потому что там окно есть, и можно все равно все видно. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Здесь ручка ящика. Здесь нужен штопор. Так, ручка ящика. Сливаем воду. Так, ну здесь должна быть ручка. Металлическая рукоятка для колодца. И сейчас нужно идти наверх. Что у нас разбито? Хорошо, значит, надо поднять сейчас колодец. Так, хорошо. Погоди-ка. Все, там вроде ничего нет. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Так, значит, выходим, все, теперь надо поднять. Чуть на капкан не наступил. Вроде бы все сейчас. Чемодан открываем. Так, ну значит все. Получается, в принципе, я уже все сделал. Веревка есть. Все, идем сюда теперь. Отличное место, чтобы спрятаться. Идем сюда. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты гад!
Решил поиграть в прятки! Сейчас, подожди, что так? Давай. Все, убираем. Открывай